Всем привет, дорогие друзья! Сегодня у меня просто суперское настроение. Наконец-то свершилось. Ровно через год, после 50 тысяч пробега, мне все-таки поменяли стабилизатор этот поганый, который скрипел у меня почти, неделю через неделю. Стучал зимой безбожно. Стабилизатор поперечной устойчивости. Заменили старого образца на нового образца. В принципе, разницы там большой я никакой не увидел. Единственное, что теперь вместо полууретановых втулок стоят втулки уже заваренные в сам стабилизатор. Как говорят они, завулканизированные. Так, внешне, визуально сделано все добротно. Посмотрим, насколько это хватит. Далее смотрите по кадрам. Я в тишине, как смог, постарался, вам снял. Ну все, вы посмотрели, я надеюсь, до конца. Значит, какие ощущения теперь у меня? Естественно, все перестало скрипеть, пропали эти стуки. Я даже в некий момент понял, что все-таки у меня еще передняя подвеска на автомобиле не убитая. Пропали эти непонятные звуки, стуки. Автомобиль, естественно, стал более собраннее. Потому что, да, до этого ранее вы минуты 2-3 назад посмотрели, как сам выглядит стабилизатор нового образца, то есть именно втулки, то они там уже работают на, получается, как солимблок, я так понял. Может, не прав, поправьте. Даже у втулок сделали сбоку прорези с двух сторон. Получается, теперь, даже если он будет прокручиваться в самих креплениях, да, то у него как бы там есть место для этих втулок под что работать, скручиваться. Надеюсь, на долгую работу теперь, что он долго прослужит. Единственное, теперь, конечно, минус, когда эти втулки убьются, придется менять целиком этот стабилизатор. А это оказывается геморно. Надо это все откручивать. Надо откручивать заднюю часть подрамника. Короче, это геморно менять этот стабилизатор. Надеюсь, прослужит долго. Я не буду сейчас вам описывать, скрипит, не скрипит. Обязательно в будущем выложу где-то через на 60 тысяч обязательно выложу отзыв по этому стабилизатору. Появились стуки, нет. По-любому после пробега 10 тысяч будут дожди, грязь, да, у меня во время эксплуатации. И уже дальше я вам выложу ролик с отзывом, там, есть ли изменения по стабилизатору, стуки, нет. Единственное, что, конечно, по ощущениям, когда вот едешь по немного хероватому асфальту, да, в плане того, когда он не сильно гладкий, когда у него вот эти камушки торчат, на полууретановых втулках чувствовалась все равно дрожь вот эта, на руль так отдавалась часть. Теперь стало намного комфортнее и тише. Все-таки полууретановые втулки, я их когда там трогал, они были реально жесткие. Вот эти уже мягкие, нового образца. Ну и там я вам в конце снял, хотел о чем рассказать. Я вам снял тормозные колодки, которые у меня впереди стоят. В общем, ребят, это колодки фирмы Valio.
Цена такого комплекта я покупал была 1200. Значит, о чем хочу сказать, что с завода здесь стояли ТРВ, которые за 20 тысяч стерлись практически в ноль. И очень хорошо, получается, износили диск. То есть там на видео вы видели ступеньку, да? Теперь о чем хочу сказать далее. Колодки Валио, которые я поставил, пробежали уже 30 тысяч. На 20 тысячах я менял, выкинул эти ТРВ. Ходил, когда покупал их, мне все в магазинах в одно горло кричали, что все это зависит якобы от водителя, что там ТРВ это суперские колодки, просто ты херово тормозишь. Там даже один продавец мне сказал, что он там якобы на одних колодках ездит чуть ли не под 100 тысяч. Да не спорю, есть хорошие колодки, но я вам одно скажу. Я примерно понял, почему завод поставил эти ТРВ. Вот по ощущениям после ТРВ Валио, конечно, немного мягче. Они также не скрипят. Но получается, по ресурсу, вот смотрите, только доходит до половины. То есть получается, я на этих колодках 1040 как минимум буду еще бегать. Если я уже 30 прошел, то еще 10 по-любому на них проеду. Потому что, ну, они вообще еще даже до половины не дошли. Далее, естественно, на ТРВшных колодках тормоза намного чувствительнее. Это и не мудрено, потому что, ну, все-таки эффективность торможения у ТРВ лучше, но и они и диск нормально сжирают, понятно теперь, со своей медной стружкой. А Валио, хоть они чуть-чуть слабее, да, ну, не так, конечно, дерзко тормозят, как ТРВшные, но для моей езды, да, для моей умеренной езды, они хватает. Но, по крайней мере, они у меня уже 30 тысяч как целые. А вот эти ТРВшные сдохли. Поэтому, ну, я советую ставить вам Валио. Многие там, кто-то хвалит HiQ, Феродо. Но, чтобы вы знали, что ТРВ это полное говно. Не слушайте, когда продавцы говорят, что там от ноги зависит. Вот вам пример, вот я на видео скинул. Колодки реально, вот без вранья вам говорю, 30 тысяч прошли в Валио. Вот в каком состоянии, не скрипят, не стучат. Тормозят вполне прилично себе. Есть, конечно, разница по эффективности, в отличие от ТРВшных. Ну, хотя бы я продлеваю жизнь своему диску, потому что, ну, ставить эти ТРВшные, заводские, и потом через 50-60 тысяч менять диск, ну, это, я считаю, глупо. Далее все, мужики, больше не о чем рассказать. Продолжаю свой влог по эксплуатации своего автомобиля. Что произошло, какие поломки, выкладываю на своем канале. Пока что, кроме замены сцепления на своем автомобиле, я больше проблем не видел. Вот замена сцепления была на пробеге, ну, после пробега 50 тысяч. Замена сцепления, и то это не у всех это бывает. И замена одной катушки зажигания. Все, больше поломок нету. Продолжаю ездить. Так что, ну, ставьте лайк, ставьте дизлайк, конечно, если вам не понравился ролик, вам не понравился я, может, я как-то неправильно объясняю. Не спорю, я с грамотой не дружу, с дикцией тем более. Пишите коммент. По подписке сами смотрите, хотите нет, я уговаривать никого не буду. Давайте удачи, хороших вам дорог.